Всем привет, ребят! Машина за Sense. Хотел бы рассказать, как смазать рулевую рейку, не снимая ее. С водительской стороны есть вот такой кармашек черненький. Вы его снимаете, предварительно сняв жгут, хомут. Он может быть железный, пластиковый. И в то отверстие заливаете солидол и чуток машинного масла. Всю эту конструкцию закрываете так же, как сейчас вы видите на видео, и вращаете рулем влево-вправо, разрабатываете, чтобы смазка разошлась по всей рейке. И все. Так можно сделать, не снимая.